Привет, дамы и господа! Сегодня я оказался в лесу. Вот в таком вот лесу. Шел по этому лесу и занимался фотографией. Ну, это такой у нас сегодня заснеженный холодный лес оказался. И я пошел по замерзшей реке, окруженной со всех сторон разнообразными видами. Это замерзшая река. С правой стороны виднеются поваленные деревья. Здесь куча их просека была вырублена от того, что идет здесь линия электропередач. И чтобы они не мешали, их все вырубили, эти деревья. Попробуем поставить на всю округу в такой пасмурный заснеженный день. Температура в сегодняшнем дне стоит на отметке до 25 градусов ниже нуля. Достаточно обычная, стандартная сибирская температура. Ну, сделал какие-то кадры. Но сегодня в такую пасмурную погоду кадры не сразу проявлялись передо мной, и поэтому приходилось как-то их отыскивать. Ну, парочку кадров я сделал, потом набрел на окруженный с двух сторон рекой островок. Рядышком здесь, возле реки, находится, так сказать, поселковые территории. Слышно, как оттуда доносится лай собак. Видимо, они заметили меня и не буду, так сказать, их провоцировать. Последую дальше, в места, где меня будет не так сильно видно. Зашел вот в такой образный лесок, окруженный с двух сторон протекающей рядом рекой. Иду по тропе, преследуя, так сказать, какого-то зверя. Видно здесь по следам. Оставляя позади собственные следы. Молодые поросшие деревья окружали меня. И я выбрал место, чтобы разжечь костер, где сейчас я нахожусь. Вот, ну, вот здесь, в таком утаенном лесу, решил выбрать себе место. Очистил место. Ну, такое скрытое местечко. В округе только немного поросший лесок. Вот, сейчас еще немного дровишек я поломаю, и можно будет запаливать вот здесь вот костер. Наломал дровишек. Вот сколько дровишек у меня получилось. Прям с этого дерева получилось все это наломать. Они тут сухие в особенности, поэтому греть должен неплохо. Чувствуется, как немножечко в округе начинает падать снежок, мелкий снежок. А я пока этим временем буду растапливать здесь небольшой костерок. Кстати, температура сегодня где-то от 25 и меньше градусов. Чувствуется, как изо рта идет пар. Сейчас уже, как видится, костер у меня догорает. Я еще похожу по этой округе и поищу некоторые фотографичные кадры окружающей местности меня. Вот. Ну вот уже все былые дрова прогорели, и костер уже скоро тухнет. Тут с этого места я отправляюсь походить, побродить по округе. Вот в ту сторону я направлюсь. Поищу какие-нибудь фотографии. Немножечко костру помогу подзатухнуть. Густым дымом, так сказать, костер прощается с моим присутствием. И пойду я.